Всем добрый вечер. Сейчас покажу, что у нас сегодня на ужин. Ужин будет простенький. Это у нас салат с помидорами, огурцами и семенами. Ну и также лук. И бутерброды со шпротами. Здесь у нас батон обжарили в тостере, огурец свежий, майонез с чесноком, ну и шпроты. Выглядит аппетитно. Так что всем приятного аппетита. Будем ужинать. Вот такой легкий ужин. Обязательно делитесь, что у вас сегодня на ужин.